Are you ready? Фабрика биокаминов Luxfire приветствует вас на выставке «Ваш коттедж», где к нашему стенду проявляется большой интерес. Люди подходят, интересуются различными вариантами как интерьерных решений биокаминов, так и настольных. На выставке мы представили новую модель, с которой я вас сейчас и познакомлю. Вот этот камин, название у него «Сфера 500». Конструкция выполнена в виде шара, который крепится к потолку с помощью наращивания трубы. Давайте посмотрим данный камин в работе. Более подробную информацию вы можете узнать на нашем сайте luxfire.ru. Ну и всем до встречи!